На работе слухаем Люцеферм. Розважальное радио номер один. Получается, что президент объявил охоту на народ России, на женщин России. Что нам делать? Где искать защиты? Где искать спасение? Якщо від президента получается, така такая угроза? столько лжи, столько ми каком-то живемо кривых зеркал. То есть кривих зіркал. по телевізору одна жизнь, а, а в реальності другая жизнь. Спочатку вони були в дня політіки, а тепер здається, зокрема мешканці Курщини та Білгородчини на третій рік повномасштабної війни почали щось підозрювати. Тепер вони плачуть і кажуть, що хочуть повернутися у власні домівки. А всі ось ці казочки про Россию – это просто очередной миф их кровавого диктатора. Большое спасибо тем людям, которые помогают нам беженцам. Мы бежавшие с суджей, всеми были врошены. выбирались кто как мог. Выехали, выехали в чем, выехали в чем могли, в чем были, в чем и бежали. Мы благодарим, мы благодарим. Что нас люди добрые не оставили без помощи. И если что, приятно... Просто нам очень больно сожалеем, что так вот обошлось. Что... Ой, простите меня за слезы. Да, мы только выехали за колесо Суджанское. И начался новый обстрел. А так сейчас вот мы живем у родственников, слава богу. Пока все хорошо, и мы хотим вернуться мы любим, домой. Мы любим свою суджу родную. Мы хотим домой. Выбирались мы с Очень трудно и тяжело. Потому що нас бросили, ми нікому не були нужні. Ось телевізора Путін що обіцяє відновити нормальне життя у російському прикордоні. На наші ворожої сили, зділують все для того, щоб нормальна життя в цих регіонах, життя у цих дітей, у тих рібят встановились. Увірі так і не може бути ніяких сомнінь. А що кується в коментарях під цим відео? А те, що росіяни вже просто втомилися від цієї брехні. У него под носом генералы с замами министров воруют. Он у себя в рабочем коллективе не в состоянии наладить работу, а тут, эх, когда-то верил ему. Надоело. Нет веры ему. Пустые обещания. Мы приграничье уже захлебнулись от помощи и заботы государства. Никто ему уже не верит. Это все из-за него. Пора кончать. Обещанного три года ждут. Прошло уже два с половиной, между прочим. І ось, здається, мрія народитися не в путінській Росії завдяки збройним силам України стає таки реальністю. Команда Тромедія супроводжувала породілля після повернення з пологового будинку у Сучі. Мати молодої матусі не стрималася і розповіла, як власні родичі вірять у фейки про українську армію. І тепер їй росіянці доводиться доказувати всім, що це все просто насправді брехня пропаганди. А вы дорогу знаете? От магазина на Да. Плюс. У дочки начались со схватки. Ехали волонтеры. Я их попросила отвезти в службу. Там найти военного врача. Привезли врача. Подошли в воду. Все, нас приняли. Все прекрасно. Покушать привозили. Так привезли. Мы только приехали сюда. Они на другой Но они не были в служе. Привезли печенье, сахара привезли, потом чай привезли, чуть -чуть, понавозили все сыр, mm -hmm. воды и приезжали почти каждый день. Это у вас магазин? Uh -huh. Пустой уже. Бабушка жива и дед живой, говорю. Все в порядке. И остальные живы все в селе. А то понапугал, кто-то сказал, что загнали в клуб, спалили всех. Я говорю, никого не слушайте. Так что Ты все... загнали в клуб, да, и спалили? Да, испалили, да. Угу. Ну вы же скажете родственникам, что у вас все в порядке. Уже все знают, у Лили группа создана, всех уже повестили. А то они нас уже оплакивали. В клуб загонять, это вообще. Тим часом самі кремлівські пропагандисти, здається, теж зневірились у своїй армії і дізналися, що РФ ніколи не потягне протистояння із Заходом. Наскільки можливо протистояння блоку НАТО? Е, Противостояння е, блоку НАТО з конвенціональним оружем від отакого. Е, превосходство его в обычных uh, uh, средствах ведения вооруженной борьбы. Uh, но с нашей стороны вот, ход, любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным. У нас ввиду ну, превосходство практически всем, по, по всем позициям несколько раз. И поэтому, как мне представляется, любое, любое противостояние с блоком НАТО возможно только uh, с применением ядерного оружия, но другого варианта просто нет, потому что есть такое понятие, оно называется основной закон войны. Основной закон войны он о чем гласит, что ход и исход вооруженной борьбы определяется совокупными военно-экономическими потенциалами сторон. Но если военная организация НАТО превосходит нас э, на порядок по некоторым показателям, а то и на два, и на то три, то вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну для нас совершенно бесперспективно. Тем часом женки на России бьют тревогу, Адже Москва. Оський режим оголосив на них полювання за наказом Путіна. Почалися масові затримання жінок правозахисниць, яким приписують видумані справи та саджають за грати на 20 років. Це все Наша дійсна реальність Це силові органи нашої країни, Росії питають жінок Росії. Силовики підчиняються президенту напрямую. Получается, что президент объявил охоту на народ России, на женщин России. Что нам делать? Где искать защиты? Где искать спасение? Если от президента, получается, исходит такая угроза. Если в бытность Путина президента у нас произошли сотни человек, которые силовые органы никак не смогли предотвратить и провести никакую профилактику. Что делать? Они работают не в интересах Но граждан нашей страны, не в интересах вообще нашего народа. Да. Это, как понимать, вот <coughs> столько лжи, столько… Мы как-то живем, знаете, в каком королевстве кривых зеркал. То есть у нас по телевизору одна жизнь, а, а в реальности у нас совершенно другая жизнь. Я считаю, что а, если страной продолжительное время управляют люди, которые служат как бы, ну, не народу – это уже огромное количество фактов, да? Я потом все говорит тут вот именно о предательстве верхов вот эта коррупция, ну, я не знаю, ошеломляющая, да, когда десятками миллиардов воруют просто, об этом много информации тоже, да. то думает, просто миллиардные хищения, десятки миллиардов рублей. Да как такое может быть? Почему мы это допускаем? Сегодня настал тот час, когда мы просто обязаны выразить э, недоверие всей действующей системе власти в стране, потому что... Кроме предательства, все действия, которые сейчас совершаются э, высокопоставленными лицами, это назвать нельзя. Нет слов от э, возмущения, которое происходит внутри, над всем этим, на мой взгляд, беспределом. Я даже не хочу комментировать, и уже вот встрепенемся, вот это вот возмущение в духе пусть у нас уже появится. Сколько можно уже нанобить наш народ, сколько можно уже вот таких героических людей отправлять за решетку, сколько мы будем еще разрешать этому происходить. Давайте вот после этой просто беспредельной ситуации мы перестанем уже писать оды в интернете, а мы просто займемся уже реальным, вот этим вот делом в реальной жизни. Давайте звонить, давайте во все инстанции, в Самаре, в Москву. Давайте уже в жизни покажем, что мы действительно защищаем друг друга. И что вот таких людей мы не предадим. И мы не забудем это через два дня, потому что огромный поток да, информации идет сейчас в наше время. Давайте каждый брать на себя ответственность и просто бомбить вот эти вот все инстанции звонками. Чтобы у них там просто телефоны не умолкали, чтобы они увидели это народное возмущение. Вы все еще думаете, что наше правительство, правительство Путина за Россию, за народ? Посмотрите на законы и реформы, по которым мы живем. Пенсионная реформа. Если ты дожил до пенсии, то ты будешь работать просто до смерти, потому что на эту нищенскую пенсию ты просто не проживешь. Реформа здравоохранения, да, да, что Практически больниц осталось меньше, чем в царскую Россию. Закон о цифровых деньгах. Они хотят просто, чтобы у тебя этих денег не было. А те, которые у тебя есть, да, будут центр банки. Закон о выборах. Депутатские лидеры практически лишили всего, всей возможности избраться во власть честного человека. Вам это нравится, да? Они хотят всього за наш славічому ані хат ви ніко за ніно. Останок теж дуже гарна. Новина на Росії після українських ударів по НПЗ такі розпочалася паливна криза. На деяких заправних станціях вже просто немає ні краплі, бензину і жодних пояснень росіянам, звичайно ж ніхто не надає. 27 августа 2024 року. двадцятьвертого немає. Вообще никакого. Вот. Заправка пустует. Каких-либо комментарий никто не дает. Отсутствует уже почти месяц. Рейсовый автобус отменили. И, и целая куча поселков осталась без бензина. Звездная работа очень сильно и очень, конечно, влияет. Раньше мы могли там, допустим, на 500 рублей заправиться и как-то, допустим, с куда-то возить на работу ездить. А сейчас это тысяча как минимум, да и две в день. Не в день, а в неделю. Конечно, бьют по карману, куда деваться. Получается уже 54,40, да, 92 Друзья, на этом все. Обовязково пишите ваш комментарий. Для меня это очень важно. И до следующих выпусков.